особо не валили, но я все немного поворачивала в некоторых сторонах внимания, ну, много чего, я в разных местах. Вот, и Ваня приготовил ужасный вкус. Сначала, когда детей начали учиться, он вечером, а я потихоньку начала готовить, и решила готовить специи, лишние, и все учиться, и буду готовить немножко чуть-чуть, Сесть сзади меня вот так, обнять меня и мчаться навстречу сзади. Волосы развивались.